Товарищ інтеклі. Месний. Тутешний. Те, що зараз вийшло, всі можуть побачити на екрані на театрах. І ми зараз кажемо, що це перший український фільм, який доведений до масового глядача. Зараз він э, виданий, можна сказати, на 15 копіях, 10 з них це копії на плівці, традиційний э, спосіб показу, і 5 э, цифрові копії, так звані, DCP – Digital Cinema Tech. А, Скажіть, будь а презентуємо презентуем сайт, который для работников образования и для детей. Чем этот фильм может быть интересен подрастающему поколению? И как учителя, возможно, могут использовать, фраг... ну не фрагменты из этого фильма, а, допустим, какие-то ситуации, которые могут воспитывать? В этом фильме существуют реальные герои. Да, фильм художественный, не документальный, но реальный герой. Это не, еще раз говорю, ни Человек-паук, ни Бэтмен, ни там и так далее, Росомаха. Это реальный персонаж. Тот, который... И поверьте, что в Украине огромное количество людей, о которых Украина, к сожалению, не знает или нельзя было о, ней говорить, о них говорить по многим причинам. В данном случае, еще раз говорю, что это реальный герой, которым и является героем. У нас нет, к сожалению, старых героев мы уничтожили, новых мы не создали. Если это трогает человека, которому 61 год, если это трогает человека, которому 19 лет, 25 лет, наверное, что-то есть. Я, я, я понимаю, что я реальный человек, что не всем это может понравиться, это естественный процесс, но самое главное в этом фильме, что это не фильм артовский, когда говорят режиссер, а что это? А я так вижу, понимаете? Это еще фильм как бы общечеловеческий. Америки. а смысл в другом, что он как бы остался человеком, пройдя все испытания, которые не все выдерживали, давайте говорить прямо, он остался человеком. Значит, у него есть какой-то стержень. Будет будет кинематограф, мает своих героев, украинский кинематограф, Иисус мает своих героев. Я так уважаю. Это скажут наши дети, которые потом в школах будут учиться, что было такой фильм. И как сейчас, знаете, украинский кинематограф, если Питають, то ну, це не Голлівуд, я старій, але все ж таки пам'ятають про тіні законопроектів, про Даміний Хрест, про інші інше. Дуже хороший фільм. Я цей фільм також буду пам'ятати обов'язково. Я думаю, що Михайло Герасович він оплатив свою давнішню мрію, це фільм Толока по його сценарію. который он написал. Это чудесный сценарий, чудовый просто гениальный сценарий, я вважаю. Вот. Дай Боже, чтобы его мрия сдействовалась. И там э, также будут все украинские актеры. Мне очень приятно, что тут снимались, молодые и уже досвеченные актеры, все украинские. Технология этого фильма на, наше, на, на мировом уровне. Я имею в виду цветовая коррекция, звук и все остальное. Оборудование есть, все это снято в Украине, это все выровнено в Украине и все практически полностью сделано в Украине. То есть это реально. Не говоря о людях, которые с ними здесь работали от простого водителя например, до заканчивая главным героем и э, режиссером. Значит, каждый у фильма башит что-то свое. Для мене цей фільм це а, про глибоку довіру до себе. Тому що от, у головного героя все, що є, це довіра до своєї інтуїції на от жорстокій цій системі, яка фактично людей ну, перетравлює на фарш. От. І завдяки от, цьому голосу крові, головний герой вижив, вистояв і фактично переміг. От, для мене фільм от, про це. Скажіть, будь ласка, от запитання до всіх до вас. А що для вас, яку роль в вашому житті от грає інтуїція? Те, що я не знав, я ж не з сюжета, нічого не знаю. Мені Герасиміч на пальцях розказав, що там виходить. Ти повинен так зробити. То, та, то, то я вийшов і зробив. То, що ви бачите, я не знав, як хлопці, хлопці до цього знімалися, я не знав, що робив Примагер, що робив е, так саме діло. Я не знав, що як вони б знімались. Але я, от, мабуть, інтуїтивно зрозумів, що хоче режисер. Інтуїтивно, а потім саме потрясаюче в інтуїції саме потрясаюче, коли щось відбувається, потім говорять: Віктор, ви знаєте, ви не повірите, але так воно і було. Колись давно був батьківський будинок. А тепер. Дух, ну. ik Йока, а вы что, и в Бога верите? А хиба боги? У нас в хате Е, а с церкви уже вынесли. Имя, фамилия, отчество. Степан я. Повторяю вопрос. Сына мне, родишь, найду твоего. Что когда я иду по Москве и вижу на День знамени едет маленький мальчик на трехколесном велосипеде, у него два флага у России. И он едет с таким. Это не папа ему одел, это он взял в руки. Вот, мы должны добиться вот этого, понимаете? А это надо субсидировать культуру, субсидировать кино, субсидировать театр, понимаете? И сейчас ввели, конечно, вот эти налоговые дела, что 30% у тебя сбрасывается скидки, если ты вкладываешь в кино, в кино, в театр и так далее, в искусство. Понимаете, я надеюсь, что за счет этого что-то подымется. Кто знает, может кому-то действительно сподобить. Не варто про это судить, что он плохой, что он недостойный. Достойный. Достойный. Фильм, потому что он не депрессивный. Він несе в собі любов, несе в собі внутрішню радість, сентиментальність, ту, таку, знаєте, хорошу, погану, хорошу, дійкінців таку. Народжується, тому що людство вже набридло, це, знаєте, депресія. Все. Воно тягнеться. Навпаки, зараз реклама з іронією ну, якоїсь. Люди тягнуться якось. до героїв, до гумору, до радісного якогось ефекту в житті. Так потребується. Я его тоже кухаю. кухаю. Я приглашаю всех харьковчан посмотреть кино Той, кто проходит скейсь в огонь Ну, во-первых, это первый действительно фильм за последние 20 лет в хорошем качестве мирового технического масштаба, можно сказать, не считая актеров, режиссеров и так далее. Во-вторых, Во чтобы иметь мнение, нужно посмотреть. Вот. Мнения разные, мы приветствуем любые мнения, но в основном лучше посмотреть один раз, чем 250 раз, раз рассказывать или слушать, что это хорошо или плохо. Поэтому приходите, не пожалеете. Просто хотя бы для интереса, уже вам понравится. Приходите и смотрите только хорошее кино.